И это только твоя семья, твои родные по первой линии. Это твои родители, твои родные братья и сестры. Для них ты важен, и они никогда в жизни не будут завидовать тебе. Когда мы начинаем сдвигаться с места, начинаем добиваться какого-либо успеха, нам начинает завидовать огромное количество людей. Нам начинают завидовать наши родственники. Люди, которые начинали какие-либо грандиозные, а может быть и не грандиозные проекты, перегорали из-за того, что у них появлялись хейтеры, завистники, которые их постоянно осуждали, говорили то, что они занимаются не тем, это позор, это не принесет тебе никакого успеха, чтобы ты был счастлив, ты должен плыть по накатанной. Хрен там. Я сразу вам говорю, если у вас в окружении есть такие люди, шлите их нахер. Но ты должен понимать, то, что самый сильный на этой земле именно ты. И ни один человек, ни один хейтер не сможет сломать тебя. Потому что ты сможешь добиться того, чего ты хочешь. Потому что ты силен, ты крепок, и ты пойдешь до конца. Неважно, что будет происходить, пусть Всевышний нас всех бережет.